І ми повернулися для того, щоб представити стартап шоу на М1, і знову представити ось цю красуню, співачку, діджея і просто чарівну дівчину, у яку закохана пів нашої країни, бо інша пів країни стоїть тут і також закохана у лайку. Сані, я люблю тебе завжди. І з такою прическою ще більше, і ти мене просто Так же знаєш, що мене вдихновляєш. І після цього сеансу піару ми можемо продовжувати нашу програму. Насправді у нас дуже багато цікавих моментів, як зробити. Дівчачому немає що одягти. Взагалі немає нічого одягти. Про це буде розповідати наш гість Катерина Фуртак, засновниця стартапу Дресбум. І вона прямо зараз у нашій студії. Уу! Катерина Фуртак, засновниця стартапу Дресбум. Це перша в Україні онлайн платформа з дрескросінгу. Завдяки ресурсу дівчата обмінюються між собою одягом, взуттям та аксесуарами безкоштовно. Скажи, какой стимул у девчонок э -э, брать вещи и обмениваться вещами? Ну, стимул освободить пространство и получить что-то новое, потому что даже когда мы покупаем вещи, э -э, мы довольны ими там какой-то месяц максимум, а потом нам снова нечего одеть, нечего, потому что хочется новое. Постоянно так слушай, хочется ведь, новое. Ну, в таком случае можно ведь вещи продавать? Можно продавать, но, как правило, на это уходит очень много времени. И ну, продажа, покупка всегда несет гораздо больше риск, нежели обмен. Мне мама подарила платье. И вот люблю я ее, конечно, очень. Мне стыдно сказать, что оно мне, допустим, не подходит. Что я Я беру это платьечко, прихожу к тебе, как я с тобой созваниваюсь, что а, я Можно, делаю, можно даже не приходить. У нас девочки обменятся по всей Украине. Поэтому достаточно сфоткать это платье, выложить его на сайт, описать и назначить свою цену. Каждый пользователь сам назначает виртуальную цену в баллах. Для удобства мы балл приравниваем к гривне. Да, поэтому за счет этой внутренней валюты мы сделали так, что не нужно искать с кем обменяться. То есть, если мне нужна твоя кофточка, я не обязательно должна тебе что-то на ну, вот, предложить. Я хочу твою кофту, забери весь мой гардероб. я могу отдать одной девочке, а забрать другой. Мне кажется, что будет интересно узнать, сейчас как раз стилистом, а может там, кто постоянно следует за модой, это, конечно, иначе, какие направления сейчас наипопулярнейшие самое самые обмены Ну, может, я не знаю, casual. То, что обменивается чаще всего платьями, это такое, это радует, потому что все-таки у нас женственная нация. У нас, кстати, сервис пока только для девушек. А какую интересную штуку хотела рассказать, то что сейчас мы организовали акцию с украинскими дизайнерами. И много именитых дизайнеров, таких как Анастасия Иванова, Марчи, Марани и много-много других, присоединились к нам. И они выкладывают свои вещи из вещи из своих коллекций на дресбу. А -а -а. И вот с 15 июля девушки смогут взять эти вещи замену своих. Антон Єрмоленко, співзасновник і керівник українського проекту Шафа ЮЕЙ, це майданчик із продажу жіночих речей і аксесуарів, а також блог із різноманітними порадами для дівчат. Привет тебе! Привет. Привет. Привет! Слушай, мне кажется, что ты свой сервис создал просто реально для девочек, потому что энное количество раз ты просто, ну, тебе надоедало слушать вот эту постоянную нашу проблему про ⁇ но нечего одеть ну, ⁇ но нечего одеть ⁇ На самом деле мы начали с того, что у девочек другая проблема, полный гардероб. И всяких нечего вещей одеть. И нечего одеть да и некуда это одевать понимаешь вот мы решили эту проблему решить кому-то нечего одеть кому-то некуда одевать их можно вместе познакомить и будет счастье с какими сложностями приходилось э, столкнуться ну помимо того что все же конкурентов этой деятельности много ну я думаю основная сложность это клиентки потому что как говорят интернет маркетологи если женщина вбивает скажем туфли зеленые туфли но в итоге покупает сумочку интернет маркетинг с этим бессилен то есть у нас та же проблема барышни приходят Ищут что-нибудь классное, по хорошей цене, и так, чтобы недорого, и так, чтобы удобно. И это очень сложно разобраться в этом всем. Поэтому, наверное, это самая ключевая проблема – понять, что нужно женщине. Как она отбывается? Механика простейшая. Для этого любой мобильный телефон подходит, делаются фотографии любые. Через две минуты они уже висят в интернете, карточка вещи напишет купила там-то, не подошел размер, готова продать, там, 200 гривен, все. Ты сам засновал стартап, сам продумал, а больше команда? У нас, у меня есть команда, у нас а -а -а. пятеро, есть партнеры, это крупная так, крупные торговцы одежды в Украине сегодня, которые нам показали, как все работает. Чем у тему проекта ты занимаешься особо? На самом деле, для того, чтобы проект полетел, в нем надо, чтобы было не 7 тысяч барышень, а 70, а это 700, и моя задача, наверное, сделать так, чтобы это было так. Тим більше ми як стартап у нас не так много денег, тобто ми не можемо ходити всіх покупать на улице, всім рассказывать. Будете розвивати свій о, сервіс, наприклад, бонусами, будете додавати подібні функції. Мы, наверное, больше будем думать в сторону безопасности, в сторону того, чтобы в итоге помогать людям с возвратами, чтобы они были полностью уверены, покупали дорогие вещи, например, шубы у нас продаются. И с шубами уже проблема, то есть цена хорошая, но платить боятся, поэтому мы будем идти больше в это русло. А в каких городах вы работаете и в каких городах по Украине больше у нас модниц? Ну, понятно, Киев ⁇ это больше модниц, но а, мы как раз таки сильно помогаем людям из каких-то маленьких городков, где нельзя купить что-то классное. Тут угу. вот на шафе есть классное платье от какой-то модницы из большого города. Хорошо, а доставка каким образом происходит? Новая почта. Через новую почту. Да. Ну, когда вы покупаете футболочку, вот мы сами покупали несколько раз, за 30 гривен футболочка, она тебе приходит с открыточкой, там, привитание из Львова, там, с личной подписью. Как мило. Очень здорово. И совсем вскоре, ровно через час, мы будем продолжать радовать, веселить и вдохновлять вас. Дивиться, там слухайте, М1.